3 шага назад, 13 идет, 3 шага назад. 15 июля 2019 года. Пионерский костер в лагере Чехова. Прощаемся с отрядом. Вот они стоят. Встаньте, Ислам! Так, ребят, уходим. Камила! Я люблю. Первый раз Чехова. Но это круто. Внимание! Звучит гимн детского оздоровительного лагеря Чехова. Вот качает тоже вижу. С нашим отрядом стоит старший вожатый Вероника Викторовна. Вместе. Над нами столько наверху пепла. Переживаем, что они все сюда летят. Вот туда двигаемся. Амир, Вот туда, вот двигаемся туда назад. Почти. Вставайте вот сюда, вот. Много угля, я не знаю, видно будет, нет, вот, видите? Тут на небе творится. И боятся, что он упадет на детей. Я рисую. Как настроение, Самира? Отлично. Нравится? А меня? Амир, Влад. Отлично. А меня? Супер. Супер. Прощаемся всегда. А вон там смотрите, точно. Да. Иди проси прощения. Ты уже 2 раза носила. Наргиз. Покажите огонь. Уже показывал. Что спектакль? А где танцы? От 14. Танцуем все! По кругу. Вокруг себя. Танцуем! Дарина. Я ютубер. Эй! Где такое мнение? Такого мнения? Все без исключения. Все такого мнения. Все без исключения. И качает голову. Все поют, все прощаются. Вот сюда! Вот сюда! Ой! Опять пепел летит наверху. Идем чуть-чуть назад. Ну вот назад отойдем и будете смотреть. Договорились? Ну нет. Вероника Викторовна блюдет. Куда полетит уголь? Не видать у вас. Чехова, я люблю тебя. I love you. Завтра домой. Все, 2-я смена, конец. Признание пустое. Немножко сегодня даже поплакал. Было больно расставаться, хотя столько выпусков у меня по детским садам прошло. Теперь время Все равно. грустных песен. А сейчас наступает время грусти.